Доброе утро, Геннадий Леонидович. Доброе утро, Александр Иванович. А что-то я никому боре не могу дозвониться, никому не могу дозвониться. А э что сегодня? Э сегодня в 12 заседание? Да, в 12. Ага. Вчера за... был я его я его видел. Ага, а что за вопросы? А я еще не получал повестку дня, не знаю. Александр, Ильич, там э э шеф поставил самолет. Надо, наверное, наши собрать и прилететь в Днепр. Вот. Во сколько? Всех. А он стоит уже там с 10 ушли. Да? А, то есть сейчас собираться все. соседи ну, Да, там -то еще Валика, тысяч, Куприя. да, Куприя, потом Денисенко, Борю, Диму этого самого. Дмитра. Да. Ну вот там как бы попросили срочное задание Днепропетровский. Не попросили, а вернее вам дали сигнал. Добро. Где не мог дозвониться, что-то он сам не берет. Алло, Борь. Да, я... Здравствуйте, там самолет Валерьевич поставил. Там мол, он говорит, что надо вылетать сюда. Вот, с ним там, с голосованиями, со всеми. Там, я так понял, что есть какие-то конфликтные моменты. Это самое... Ну, я там Дубинину уже позвонил, дал телефон летчика, Я имею в виду наших всех. Тем более завтра сессия, завтра вернемся все вместе на Киев. Там Диму зацепите Дубинина. Я Дубинину позвонил, Валика Кадитыча, там ну, наших таких Денисенко. Отдохнем здесь. Поведете их к себе в баньку. А там, если будет тот момент, я не хочу по телефону просто. Там есть, что... Там самолет стоит уже, он ждет вас. Ну как сейчас оберем его Да, да, он уже его связал, с летчиком. Угу, угу. Ясно, хорошо. Да. Алло. Да, Бора. говорит, что Магарыш хочется хочет на новоменка поставить. Угу. Мы ну, ждем вас да, смотрите, ну Супанга, да, да. как обычно Денисенко потерялся, потом нашелся, потом опять потерялся, мы сейчас ждем его, он через полчаса будет, мы говорим о мы вылетаем. Ну давайте, потому что уже Валерий звонил, спрашивал Да, и, ну я вот так, мы вылетаем в 15, будем в 15.15. 15. У меня 40. просьба, какая. просьба да, какая. Я просто сюда на 15.30 сказал, что вы хотите, народные депутаты хотят с ним пообщаться, с руководством. С кем? С нашим руководством вас был. А, хорошо. Я хорошо. объясню потом. Ну, да. Они тут обыскал Не там, где надо. Угу. Угу. Где у, у нас вода или что? У Мишки. А, что? Мишки. Угу. Ясно. Ну хорошо, смотрите, это самая ситуация такая. Единственная просьба завтра, хотя бы чтобы в 11.30 мы все улетели. Я надеюсь, да, там должно пройти это. Полетим? Ну, все вместе да. уже полетим. Просто у Димы там очень важный комитет. Я Если понимаю. Что, Если что, там... что, Диму мы отправим вперед. Угу. Ладно, угу. я все Давайте. Все, я тогда... И нам перед какие-то. Да, да, и все мы сделаем. Все, Давай. договорились, добро.